Всем привет! Наверное, это долгожданная часть у всех видео про реверс трактора Т-25. Все, я трактор завел после того дня. Вот. Ничего не жужжит, ничего не гудит. Вот. Скавер тоже покажу. Вот, звуков нету реверса. Но у меня сейчас вам расскажу немножко историю про то, как где бы начертить чем-нибудь сейчас. На снегу покажу. Сейчас. Чуть подальше отойдем. Вот, как все знают, у нас первичный вал вот такой конусообразный. Вот такой. Здесь вал идет. Сюда на соединительный муфту, туда-сюда, здесь подшипник. И вот эта шестеренка у меня была вот таким образом изношена. Вот здесь зубья, у него здесь подшипник стоит, и у него почти подшипник развалился, и вот этот вал ушел у меня вот в эту сторону. И реверс скушал новый вал только вот здесь, где-то больше половины только зубья скушал, а здесь осталось, ну не скушал, а просто притерся там, а вот здесь где-то на остальной 30% шестеренки даже реверс не касался. Так, и там зубья остались даже не тронутые. Сейчас я поставил реверс, как обычно, после реставрации уж поставил, отрегулировал, чтобы реверс был полный захват зубья. И у меня сейчас реверс есть шатка, ну 100 миллиметр, конечно, но этот фольгу или от сигарет полиэтилен не режет, попробовал туда ставить. Есть шатка, можно сказать так, люфт, ну не люфт тут, а поэтому, когда едешь назад или вперед, у меня чуток гудит реверс. Из-за того, что там вот эти зубья сейчас притираются по-новому. Я сейчас, когда разбирал, я смотрел вот эти зубья. Забыл вам показать, конечно, но сами знаете, работать надо. Трактор быстрее надо, а снимать уже время отнимает. Вот так. Вот насчет реверса вот такие новости. Сейчас вот поставил отвал. Чуток снега почистим. Чуток обкатаем. Вот такие новости. Всем спасибо, всем пока. Удачи всем.